Всем привет! Вы, думаю, знаете меня. Я Надя Сапфир. Да, может, меня немногие смотрят. Может, я неудачный блогер. Это тупо. Но у меня есть... Сейчас я вам сюрприз покажу. Собачки две. Сердечко, ну как бы любовь. Делают любовь. И стоит. Еще моя подруга мне Кристина подарила. Вот такие сейчас. Вот такие штуковины. Да. И вот так вот сзади выглядит. Ну, вы думаете, видно. Так, короче, мы проверим теорию со свечкой и спичкой. Вдруг, может, выйдет на расстоянии. Я не знаю. Фу. Сейчас разгорится. Потому что я снимала и приходится переснимать видео, потому что музыки не было. Ну ничего, в этот раз будет. И смотрите, это будет круто. Бам! Видели? Бам! Фу. Видели, я думаю. Ну, если не видели, сейчас еще раз повторю. Еще раз. Сейчас. Надо опять, чтобы разгорелось. Я вам покажу. Если что, там кто-то орет, это наши родители. Я думаю, что все видели, что если кто не может узреть, то он слепой. Просто слепой. Второй фокус. Стакан. Ну, прозрачку видели. Чашка с водой. Ну, я ее сейчас не помню, эту стаканчик. И теория. Ну, вот, разогните вот у нас, сейчас, ну, а то я уже разгинала. Вот у нас обычная скрепка. Разогните ее вот так вот, и хай она будет вот такой. И вот самый большой конец. И отложите ее тут. И просто, если вы скрепки вот так вот будете кидать, тут хватит. Аккуратненько. Да, ничего не будет. А если сделать вот так? Сейчас. Если сделать вот так вот. Скрепочка на воде держится. А если еще одну? Как думаете? Еще одна не упадет скрепочка, если еще одну положить? Остановите видео и пишите в комментариях. Если вы догадаетесь, то ставьте лайк. Если не догадаетесь, то пишите. Блин, я не отгадала. Ну, не таким скучным голосом, ладно. Давай, я думаю, вы все. И не упала. Кто догадался, ставлю 5 с плюсом. И ставьте лайк, большой палец вверх. А если третью? Сейчас возьму ее. Третья, ух ты! Не упала. Железные могут падать. Да, железная упала. И я ее не так положила. И все, упали из-за железной тупо. И еще одна. Вот у нас есть вот такая специальная треугольная, не знаю для чего она скрепочка. Положим ее, что случится? Она тупо примагнитилась. Фу, блин. У нас есть вот такая большая. Вот, смотрите. Она размером с мой мизинчик. Настолько большая скрепочка. И сейчас посмотрим. Теория. Кстати, мой оператор это моя подруга Кристина, которая вот это писала. Да, у нее прикольный почерк. Ладно, попробуем теорию. Я ее потом стоп-кадр покажу. В стоп-кадре. И попробуем. Сначала нажмите на стоп и узнайте. Ну, напишите в комментариях. Если потом продолжите дальше, ну, напишите в комментариях, упадет она сразу в воду или не упадет. Кто напишет упадет, если она упадет, то вы выиграли. Ставьте пальчик вверх. Если она не упадет, то пишите в комментариях. Ну ладно.
Поехали! Я думаю, все уже поставили. Не упала! Это у нас... Секунды продержалась. Ну, это практически рекорд. И мы ставим на стоп-кадр. Ой, все. Меня зовут Кристина, и у меня некрасивый почерк. Могу честно сказать. Я просто постаралась. Это мои любимые собачки. Да, ну ладно, стоп-кадр закончен. Стоп-кадр закончен. Кадр закончен. И это был мой щеночек. Чапик зовут. А также самое мы сделаем и потанцуем с котиком моим. Зовут Снег или Снежинка. Еще не выяснено точно, потому что походу у него нету того места, что есть у Чапика. Не знаю. Просто, наверное, животное кастрированное. Да, ладно, прыгай. Ох ты! Цирк! Ладно, стоп-кадр! И стоп-кадр закончен. Это мой котик Снежинка. Пухлый. Ну, не в том смысле чики. Там ёлка. Это он исполнит вам танец. Запомнились мне километры миражи, мы унеслись вне закона, потому что любим жить по